Друзья, город Алматы, 26 декабря. Все новогоднее настроение, как и снег, смыло этим дождем. Мы находимся по улице Аль-Фараби. Здесь, как всегда, пробка, но она образовалась не только здесь, а и по остальным частям города. Прогноз на неделю удручающий, как и на Новый год. Снега не ожидается. К сожалению, в ближайшие дни ожидается только очередная порция дождя, но не стоит отчаиваться. В целом, Новый год можно справить и так. А есть хорошая новость. Он начинается с понедельника. Первое число выпадает на начало недели. Это значит, это тот самый понедельник, когда вы должны были начать свою лучшую жизнь. Ходить в спортзал, изучать иностранные языки и многое другое. Поэтому желаю вам в 2024 году начать понедельник правильно. Всем пока!